Цвет полимерного пола – это не только про внешний вид. Это про задачу. На этом объекте прачечная. Выбрали ярко-синий. Синий – визуально чистый. На нем сразу видно загрязнения и проливы. Проще контролировать качество уборки. Цвет можно сделать любой. И это не влияет на прочность покрытия. Система остается также износостойкой. Мы подбираем цвет не по каталогу, а под задачи вашего помещения.